И хей-хей, всем привет, с вами я, Фастик, и сегодня мы будем играть игру под названием Terraria версия 1.307. И сегодня мы будем, это у нас первый сезон, который я буду когда-либо делать в этой игре. И она что-то такой будет прикольный, мне кажется, так как я уже немножко поиграл и уже знаю несколько. Ну давайте мы сделаем вначале игрока. Ну первым делом наверняка у него будут волосы какие-то такие серые. Мне нравится серый цвет, это прикольный, или черный, давай черный. И так вот немножко такой зелененький. Голубенький такой чуть-чуть. Все. Не зелененький, чуть-чуть такой прям чуть-чуть зелененький. Вот так прикольно. Вот. И глаза. Глаза мы сделаем нормально, кажется. Кожа нормально. Одежда вот нам надо поменять чуть-чуть. Цвет жилетки. Жилетку мы просто меняем на черный такой. Нет, на черный ненавижу. Давайте просто случайно сделаем. Случайно, мне просто бесит. Так, ну какой здесь у нас нормальный скинчик? Скин. Не, говно, и говно. Там был прикольный кажется, нет, говно, там было только говно. Ну вот, кажется, нормально, чуть-чуть волосы поменять. Прям чуть-чуть, правда. Вот. И черненький такой цвет. Вот. Отлично, вот как раз таки нормальный чувак. Получился довольно-таки прикольный, но волосы надо поменять, правда, его нормальные. Ну вот, отличный чел. Мне кажется, это мужчина. Ну да, это мужчина. Прикольно. Ладно, давайте сейчас еще добавим. Так, все, в принципе, нормально, кажется, для него. Ну все, рубашка мы не знаем. Рубашка нафиг не знаем. Все. И создать. Все. Назовем его наверняка. Я не знаю даже, как назвать его. Фастик. Наверняка я назову его Фастиком. Принять. Этот Фастик я уже пытался отдельно снять, но у меня что-то не получилось. Поэтому вот мы его прям delete нажать. Прям да, удалить Фастика. Окей. И вот мы сделаем Play и New World. Мы сделаем наверняка его, ну, средним должен быть. Эксперт пока что мы не будем играть. Просто нормал. Все. Назовем этот мир названием Favor. Не знаю, почему назвать. Блин. Ладно, окей. Favor. Зачем я называю так его имя? Ну, не знаю. Ладно. Окей. Принять. И давайте подождем чуть-чуть. Я поставлю на паузу и начнем. Кстати, я забыл вам сказать, что я про прежние версии играл на 1.2.4.1, кажется, такие версии были у меня. И это у меня совсем новая версия. Я только позавчера скачала. Я немножко поиграл на своей старой карте и все. Там немножко изменилось. Я только понял, что там есть слизневой дождь. Все остальное вообще нифига не понял, кроме ее еще появился и все остальное. Так что вы не думайте, что я прям вообще мастер в этой игре. Я даже не мог, я еле как купил стеноплоти. Не то, что там всякие остальные вещи. Так вот, и еще я хотел сказать то, что есть новая вещь. Обычно в старой версии, я не знаю, когда, но понял, не понимал, когда наконец загрузится новый мир. И тут появилась вот такая нормальная вещь. То есть загрузки, время. То есть, смотрите, довольно-таки мы можем понять, то есть через минутки 5 может загрузиться. Но вот, довольно-таки хорошо добавили создатели игры. Да, и это самая божественная вещь, которую когда-либо видел. Смотрите. Уай! Вы меня не видите. Все нафиг видите. Окей, но в принципе, почему-то солнце вообще какое-то странное стало. Почему-то в небо в другую сторону вообще идут, а это такое. Ладно. Капец, как долго, конечно, будет. Ну, давайте я поставлю на паузу и увидимся через несколько минут, секунд, часов, недель, месяцев. Пока. И вот я загрузился мир целый. Прикольно довольно-таки. Но что-то без понятия, что произошло, конечно, но сейчас давайте проверить. Так, ну вот нормально, просто режим камеры включается почему-то, когда снимаем. А сейчас давайте нормально поставим все сделаем.
Ну, ломается довольно-таки прикольно. Теперь начал. Да, медный топор, кстати, крепкий медный топор, да? Мы будем сейчас ломать. Кстати, надо посмотреть, как у нас там дела с гидом. Так, давайте гид. Ага, вот ты где гид наш. Кол. Что? Ладно, я здесь что рассказываю, что делать дальше. Настоящий знакомый обращается ко мне. Все. Так, ты гид, да? Ну-ка, отвечай. Понятно. Напиши на меня. О, нифига, что нафига. Ты, желе, ура, мы нашли желе. Зеленое желе. Фу, блин, наверное, вырвал кого-то. Зеленое желе. Ау. Ты че, гид? Едь, Супермен, спасай. Супермен, спасай. Спасай, ты что такой тупой-то, а? Эту мы уберем сейчас и пойдем дальше. Так, окей, желе мы убили. Желе. Из него выпал. Сиги. О, золотой кролик. Я буду богатым. Надо его поймать чем-нибудь. Что? Что за... Понятно. Нет, не уходи, хочу тебя... Извини. Ну вот, держи грибочка. Ладно, окей. Давайте еще добудем просто наше дерево и найдем специальное место для постройки дома. Так как я не хочу строить дом, который будет таким, ну не знаю, стабильным. Это бесит. Я хочу такой дом, который нормально будет какой-то там сам архитектуру строить. Так, ладно, мы потом найдем для гид будет жить в нашем доме как раз таки. Все, давайте. И я пойду быстренько сейчас добуду древесину. Вот я и нашел дом, где я буду строить, то есть именно местность. Хорошая, довольно прикольная местность. И давайте начнем. Но будем строить мы где-то примерно где-нибудь вот здесь. Будет довольно-таки прикольно, должен быть получиться домик. Если учесть то, что он довольно-таки... Местность довольно-таки должна быть большая. Здесь мы должны убрать будет несколько вещей. А вот здесь будет примерно первая комнатка. То есть здесь будет жить наш именно гид. Где-то здесь будет у нас стоять всякие сундуки, где будет все класть. Так, ушли все, ушли желе, ушли, все. О, свиньи! О, домики, ура! Блин. Вот здесь так. Все. Окей, тогда давайте. Уйди, зеленый желе фигус. Окей, ну тогда начнем здесь строить где-нибудь. Так, окей, начнем. Ну или это будет такой вот формочки. О, Пинки, смотрите-ка, нам повезло сразу. Пинки. Нам встретился Пинки. Ну, это будет долго, капец как долго. Пинки, остался один Пинки, отлично. Понятно. Устал, бедный. Уйди. О, ну, как он упал? Он что, через блоки проходит какой-то? Какой-то странный. Что за... Окей, я этого не видел, вообще ничего не видел такого. Блин. Окей, сделаем здесь такой вот часть, и здесь мы сломаем да, и вещь, нафига не древесину добыть только если. Ну, да и будет древесина, все. Давайте возьмем просто нафиг и сломаем всю землю. Тут скайнет. Окей, давайте сейчас мы сломаем здесь хоть какую-нибудь часть и сделаем себе пол, нормальный пол. Все, пол сделаем. Отлично, здесь мы поставим, ну, вот такую прикольную часть, то есть это у нас будет дом человека. Так, окей, здесь где-нибудь. Где-то вот здесь мы сломаем свинец весь этот, и здесь будет вниз по шахту идти, то есть часть. Так, окей, уйди.
Я тебе советую, уйди. Зеленый слайм, уйди. Зеленый слизень, уйди. Уйти. Зеленые сопли. Сопли, блин, какие-то прям реально. У меня аж дрожь бросает. Окей. Блин, зачем я так много верстаков делаю? Нафига? Все. Эти можно продать будет кому-нибудь. Они нафиг не нужны. Так, окей, тогда здесь мы сделаем какой-нибудь. У нас же есть эти, как там их. Давайте я быстренько сделаем себе факела немножко. Факелов нам никогда не мешали бы. И нормальный деревянный меч. Да, нормальный деревянный меч. Вы не ослышались. Деревянный молот и деревянный... Зачем деревянный? Ну, второй. Проворный, окей. И деревянный лук. Все, нормально. Уйди. Вот так сделаем, все. Теперь надо сделать нормальный деревянный стул. Один. И один деревянный стол. Вот так. Все, теперь у нас для гида готов местность. А теперь сделаем нормальную стенку. Все. Будем достраивать дом, наверняка ночью уже будем. Сейчас, на данный момент, мы должны будем кое-что другое делать. Сюда положим наши вещи, а сюда мы возьмем деревянные платформы. То есть, сюда мы поставим их. Но проблема в том, что нам придется выживать, правда. Так как деревянные платформы приходится работать долго, чтобы никто не прорвался к тебе ночью в дом. Потому что некоторые могут прорваться в дом и там, в принципе, тебя чуть не убить. Убить. Ну, а пока этого не произошло, давайте просто возьмем, сделаем так и добудем немножко древесины. Я играю в чехарду! Ей! Давай, прыгай через меня. Хопа. А я через тебя. Хопа. Давай. Ей! Давай. Хоп. О. Давай. Блин, а. Выиграла, гад. Ладно, я тебя увижу, что ты убил меня. Выиграл меня в чехарде. Все. Починил. Окей. Здесь мы добываем немножко древесины. И посадим где-нибудь в другом месте. Окей, тогда давайте сейчас еще надо будет решить проблемы с тем, что вы знаете, с чем я хочу решить проблему. Гид, главное, чтобы в нашем месте жил, а не там где-то в жопе, где-то ходил, где-то туда, там, где-то, везде. Построим нормальный дом, там будет наверняка двери и еще что-нибудь еще. Не, ну это логично, что должны быть двери. Древесины нормально добыли, кажется. 145 древесин, думаю, хватит на еще одну постройку дома. У меня еще тем более так много деревянных стен. Погнали. Так, гид. О, у меня мало лечебное зелье откуда-то. А, я выбил, кажется, его, да? Гель у меня нормально. Все. То есть я уже могу сделать себе нормально. Немножко факелов. Вот факела. Ставим их мне 3 факела сюда раз и куда-нибудь в другом месте. Пока так будет. Окей, тогда сейчас мы делаем нормальные стенки. Потому что гид должен жить где-то. Бедный гид, а то будет бездомным бомжом. Хач. О, ночь. Все, мне капец. Я не успел сделать, что хотел. Эх, капец. О, пришли говнюки, которые будут пытаться меня убить. А я их сам убью. Кстати, они проходят сквозь платформу, то есть эти чуваки, именно вот эти вот. Откуда это? Почему? А, его, наверное, гид подбросил, да, чуть. Молодец. Чё? Ты чё, бич? Опа, нормально вообще.
У нас 2 серебряные монеты, то есть скоро уже торговец может пойти. Так, гид, мы с тобой вообще такие классная команда, вообще капец. Ладно, давайте сейчас мы сделаем себе нормальный дом, то есть именно... Понятно. Гид, посадь. Понятно. Окей, мы все равно вернемся сюда и будем здесь дальше строить дом. Это все из-за того, что я был небдительным. Быстрее, гид, пошли. За мной. Кстати, он может не выжить, то есть дело в том, что так, кстати, надо убрать. А, здесь надо убрать это, вспомнил. Будем строить ночью, кажется. Кажется, все будет ночью строиться. Здесь деревянных стрел, кстати, у нас есть, и довольно хорошо. Я, конечно, хочу быть магом, но до него еще добраться надо. То есть маг — это такая профессия долгая, строящая. Кстати, надо розу будет убрать. Сори, роза. Окей. Где-нибудь мы здесь будем. Чуть немножко непривычно, потому что у меня нет ни одного такого вещи. Кстати, первое то, что мы будем делать, это наверняка мы пойдем по джунгли. То есть дело в том, что там джунгли. Так, малыш, ты вернулся вообще ко мне сразу домой. Лошары. Они не могут пробраться за это. Нифига себе нафиг! Ну что за мысли такие? Гадкие. Вот приятные такие. Да, нифига себе. Это был нежданчик, правда. Капец. Ушли ну нафиг, все, ушли. Это мой дом нафиг. Что ко мне здесь приезжает с этим гидом? Мы с гидом спокойно живем, а вы здесь, блядь, все время ходите, блядь, тут. Про старой версии, дело в том, что в старой версии там все было намного легче. И там бесконечно мало. Они все равно не доберутся. В старых версиях не добирались. Чехарду, что ли, с собой? О, павшая звезда где валяется. Да, вон павшая звезда. Давайте берем ее. Ушел. Демонитовый глаз. Кстати, почему еще не убралась? Я же только что убрал там. Надо будет как-нибудь поискать, как это убрать. Блин, у меня хп вообще мало, капец. Я так и думал. Я умру. Надо где-нибудь в другом месте умереть. В 10 секунде, как я понял, мы... Ну все, так, идем пока что. Сдохните. То хп вообще мало, капец как мало. Нифига, наверное, вы слышите наверняка то, что как я вообще толдычу по клавишам вообще. Ведь это очень трудно с этим драться. Когда у тебя 100 хп всего, и ночью вообще ничего не делал, считай. Ты только чуть-чуть добыл 200 еще. Надо было, наверное, строить дом. Теперь я жалею об этом, то, что я не построил. Блин, это просто самое главное. Быстрее крафтинг фингер залазим. Я, кажется, понял, почему я проигрываю. Деревянный шлем. Спасай нафиг. Такой чехардан. Окей, у нас такая 3 серебряных монеты. Капец. Это не успеваю сделать. Капец. Это, блин. Знаете, я думаю, что это король слаймов, какой-то зомби-слайм. Это не король слаймов. Король слаймов жесткий. Жесткий, капец. Особенно в этой версии. На него там готовится капец как долго. Сейчас давайте.
Да, падай, молодец. Падай, хоп. А я буду с защитой стоять, тылок вообще. Все. Сердце. Все. Давайте теперь быстро достроим дом, который мы так и не достроили. Кстати. Как-нибудь надо так сделать, чтобы никто не препятствовал постройке. А, уже ночь закончится скоро, как вы видите. Уже скоро, они уже мало становятся потихонечку. Блин. Ну что ты на него лезешь, а? Слушай, ты что на гид лезешь? Вообще офигевший дебил. Ты вообще что здесь тащишь, как тупой какой-то псих, который ждет то, что его поможет какая-то мамочка. Ладно, давайте сейчас так сделаем для красоты хотя бы гиду. Кстати. О, гид здесь теперь живет, отлично. Как раз таки. Да, падай. Здесь какой-то опыт дробил, кстати. Да. Опа, нифига что нафиг. О, деревянный стрел, мне теперь побольше стал. Так, сделаем. Погнали. Пил. Ну, теперь хотя бы какой-то есть дальнобойщик. Пил. Сколько у меня? 15, теперь меньше, конечно, чуть, но ладно, окей. Все, та-дам. Ну, довольно прикольно теперь стал груз, типа, не знаю, что. Давайте Венецию забудем и пойдем. Венеция все-таки важная вещь, одна из самых важных вещей, которые можно сделать. Нужны в данной игре. Нам нужно ковальню сделать. Падай. Скоро закончится ночь, мне уже пофиг будет скоро. Так, окей. Тихо. Я поставлю на паузу, чтобы закончился конец ночи. И раз, два, три. Закончилась ночь, как вы слышите, наверняка звук такой нормальный стал, более нормальный, чем обычно. Мы убили этого тупого зомби и все. Там даже закончено то, что мы хотели сделать. Сейчас мы будем делать до конца дом, нормально сделаем дом. Так, место, наверное, деревянного лука. Или место. Давай так сделаем. Ну, довольно-таки такой прикольный. Дальше, кстати, нам зачем теперь позорный мидный кинжал. Быстро довольно, кстати. А у нашего быстрая скорость. Окей. Возьмем теперь могильный крест, его берем и сдохнем где-нибудь в другом месте. Чтобы этот крестик фиговый не был где-то в жопе. Так, окей. Все. Где-нибудь здесь мы наверняка поставим. Где будем? Ну, где-то вот здесь мы. Я же собираюсь все-таки большой дом сделать, а не такой мелкий, какой были прежние дома, которые я делал в других мирах. Кстати, нам топор надо обновить, то есть свинец нам надо уже скоро будет переплавить. Нам нужно найти будет день. Камень везде валяется. Так, кстати, что-то там я смотрел в сумерках это все дело, да? То есть ночью. И мы ничего не видели, считай. Поэтому так такое черное. Сейчас давайте чуть посмотрим, где камень можно с легким. А, вот легкий путь камня добыть. Кстати, там еще какая-то пещерка, может там даже будет сундучок. И как я понял, у нас в этом мире будет олово. То есть, смотрите, довольно прикольно. Значит, это будет золото, олово и что-то еще там. Я еще не был никогда в золотой сессии, то есть я могу... Мы скоро узнаем кого-то. О, Басик! Кстати. Все, сколько нам нужно было? У нас свинец,
Так, опять сопля идет за мной. Игнор. Теперь у нас побольше соплей стало. Игнор. Игнор! Все, ушел, да. Молодец. Сам знает, то, что недостоин. Окей, сколько у нас тут теперь? 24 камня должно хватить, по идее, на нашу печку суперскую. Олово. Давайте добудем его, но мне придется подбираться, то есть, ладно, потом как мы добудем здесь. Смотрите-ка, то есть нам дальше пустыня, по идее. Вот дальше и олово. Точнее, свинец. Кстати, представляете, мне сразу появится темница попадется. Я буду орать. Потому что в темнице там можно призвать скелетрона Прайма. Скелетрон, точнее, просто обычного. И он довольно-таки сильный, чувак. Ну, на него я долго копил, конечно. Но драться с ним я смог. И победил довольно-таки хорошо, быстро. Мне понравилась космическая пушка, то есть это довольно-таки долго я убивал его. Пока упал метеорит, там олово можно добыть, конечно, правда говоря. Потому что олово это важная вещь от нас. Пока что у нас пока деревянная броня это вообще фигня. Немножко она похожа, кстати, на золото, то есть там золото такие песчаный слайм, офигеть. Я вот третьего стрима, мне кажется, убивает. Мне кажется, казалось, что он не идет за пределы, кажется, данного генерации. Кстати, я еще не убивал Пинки, как я понял, да? Да, у него 60 хп, капец. Спасайте. О, муравьиный лев, нет, это уже плохо. Понятно. Я сдох. 7 серебряных монет, не так уж и много, конечно, но все равно. Но все равно, нам все равно было вернуться домой. Здесь быстрее дойти до дома. Все, хотя бы здесь будет удобнее. Кстати, мы так и не сделали то, что хотели. Так давайте быстро сделаем это. Конец нашего дома где-то будет здесь. Здесь начинается как-то так вот идет. Здесь поднимаемся и вот так идет. Там дальше я уже буду строить платформочки всякие. Окей, ну в принципе мы сделали хорошенький такой часть для дома, то есть это уже хорошая часть. Уже к нам никто не может пробраться домой, как в прошлых как в данный момент было в эту ночью. Так, кстати, нам нужна дверь деревянная. Еще фарность не могу сделать, или как это называется, вообще не помню. Для деревянной двери. И все остальное можем мы использовать как для... Все. 85. Отлично, давайте поставим деревянные двери наши. Сюда где-нибудь поставим это. Раз. И куда-нибудь сюда еще один. Сюда, вот так. Хопа. Чтобы открывалось. Все. Теперь деревянные стены. Это обязательно. Это одна из самых важных декораций дома, то есть для красоты хотя бы, или для того, чтобы NPC приходили. NPC.
Так, здесь поставим так. 81. Всего. Капец, у меня как мало становится потихонечку деревянных стен, но мы хотя бы уже сколько сделали здесь деревянными. Обделали. Может скоро появится торговец, когда у нас накопится 50 серебряных монет, а пока что мы хотя бы сделали дом. И костёшко разожгем. Но для этого уже нам в дальнейшем понадобится древесина. Ну, которую сейчас как раз то и добудут, потому что мне их уже мало. И камни чуть надо будет добыть. Опять. Ну и все. Ну, в принципе, нормально сделали. Осталось только чуть подделать там прям. Камни добудем сейчас прям сразу. Где-нибудь даже сразу давайте добудем где-нибудь рядом. И тут где-нибудь там как раз таки начнем копать шахту. Тихо, опа. Лоханись. Есть и минусы в том, что я живу именно где-то вот здесь вот. Дело в том, что как раз таки вот в этой части мы можем как раз таки, ну и как объяснить? Ну, у нас нет таких вещей. Например, то, что чтобы потому что вода может появиться сразу. Вода это только шахты всякие там, которые мы будем копать под домом. А довольно удобно строить под домом именно шахты. Хотя мы можем сделать нормально шахту, но там уже нужно будет много вещей. Железный люк, например. Там нельзя вообще его открывать, считать могут. Да и почему я говорю считать? Никогда нельзя им открывать, они не могут этого сделать, они лохи. Они не такие умные, но через деревянную платформу могут прыгнуть. Здесь начнем копать шахты, всякие камни. Давайте прям здесь трапку начнем. Довольно хорошее место, мне кажется. И через некоторое время мы уже встретим какую-нибудь, наверное, какую-нибудь пещерку. Там мы добудем немножко хотя бы вещей некоторые. Например, олово, золото, платину. Может быть, вместо золота будет платина, не знаю. Но это зависит от времени, когда мы начнем это делать и когда закончим. Все. Сколько у нас теперь камней? 71, ну, довольно-таки нормально. Так, здесь поставим деревянную хотя бы для красоты платформу. Так сделаем. И вот, та-дам. Отлично, теперь у нас все есть для выживания второй ночи. Так, окей. Где наши факела? Мы сделаем факела чуть-чуть. Нет, не этот факел. Мне нужен нормальный факел. Факел. Ну, 30 факелов хватит. 31. Окей, костер. И здесь у нас должна быть... А, вот печка как раз таки-то... Сколько нужно было... древесина нужна, вот понятно, почему я не мог сделать. Поставим мы это все дело, наверное, на вот самую высокую полочку, потому что там много вещей нам понадобится. Сюда. И вот у нас как раз таки сразу появились всякие... олово. И свинец. 9 свинца, 9 олова. Скоро нам понадобится, кстати, еще наверняка сундук, потому что мне не нравится таскать, это уже достал чуть-чуть. Сразу достает уже. Сундук можем прям сразу сделать. Сейчас сколько нужно? Оловянный. Почему именно свинец взяли, а? Это же глупо. О, кстати, нам свинцовую наковальню хотя бы сделать. Heavy metal в переводе, кажется. Так, окей, давайте возьмем деревянные стенки. 28 штук, думаю, хватит. Окей, вот так сделаем. И вот все. Та-дам! Все остальное можно выкинуть. Все. Здесь мы поставим стульчик, наверняка какой-нибудь. И немножко, наверное... Ну, у нас тут много чего есть. В принципе, сундук еще один могу сделать даже. Но мне он нафиг не нужен будет сейчас. Костер мы поставим на верхушку, наверняка дома. То есть где-нибудь сюда. Где-нибудь сюда поставим этот костерчик. Там будем греться. А сейчас мы сделаем нормально. Ситру убираем. И поставим где-нибудь... Сундук у нас есть уже. Сундук мы поставим где-нибудь на верхушке, наверняка, где-нибудь там наверху. Потому что наверху там как раз таки... Через блоки как-то я перекидываю, конечно, это все дело.
Топором свинец. Наковальню можно поставить сразу сейчас прям. И нормальный верстак поставим сюда. Тот верстак мы куда-нибудь в другое место поставим. Сюда. Все, теперь будет довольно-таки прикольно выглядит. Теперь мы можем здесь хоть что делать. Это прям какие-то, не знаю. Нам первый раз мне понадобится паутина. Первый раз за всю историю в игре мне понадобилась паутина сейчас. Это очень странно, но нам надо искать будет паутина. Я это первый раз говорю. Ну, о, смотрите, что нам выпало. Класс. Все, то есть это довольно прикольная вещь. Благодаря ей можно уже сразу уже... Это уже готовая вещь для Глазктуха. То есть Глазктух это первый босс, и первое оружие против него, это может быть рука быть зомби. То есть это довольно-таки прикольная вещь, она довольно-таки сильная. И она плюс 15 к отбрасыванию, но минус 9 к скорости. Но она довольно-таки прикольная, сразу говорю вам. Бонус комплект это единица защиты. Ну окей. Сколько у нас единицы? 3. Жалко, еще у нас не выпало кое-какие некоторые еще вещи нам нужно будет. Мы наверняка как-нибудь продадим какую-нибудь вещь. Деревянный меч мне нафиг не нужен. Кстати, давайте проверим сейчас. Я вам покажу даже то, что намного лучше, чем. Все. Та-дам. Все, он убил. Не как эти вещи. Сделанный второй этаж наверняка будет. Оба, тихо. Не, из дерева будет второй этаж тоже. Не, это у нас потом будет сделано, а сейчас пока она... Подниматься будем на него через веревки наверняка, то есть веревки будем поставим как-нибудь. Но мы еще не находили на этом, нам тут выпало 2 посудки. Создание наверняка поможет, он нам хоть что-нибудь наверняка. Но линзы это и так понятно, что благодаря ей можно сделать. Довольно-таки прикольные вещи можно сделать благодаря линзам. То есть близнецов можно сделать механический класс близнецов. И вот здесь нужно такой легкий крафт. Оптичный посох. Эссенция. И зелье лучника еще можно сделать. Ну, зелье лучника легко. Вот это можно будет, конечно, прикольно. Близнецов. Ого, прикольно довольно-таки. Ладно, и на этом наверняка мы будем заканчивать. То есть мы уже сделали капец как много чего в данной серии. Капец как много чего, правда. То есть мы сделали дом, прошли... Это уже вторая ночь за этот день. Сделали себе такую наковальню. И, конечно же, нашу печку. Верстак, и у нас дом для гида есть. Мы его поставим. Я наверняка хочу сказать вам только одно. Поставьте, пожалуйста, лайк по данному видео, чтобы и в следующей части уже появится наш дорогой торговец. То есть он уже наверняка должен появиться будет. И мы благодаря ему. И уже у него мы что-нибудь можем будем покупать. Это уже сразу понятно, потому что довольно-таки прикольно. Звучит даже. Здесь у нас будет. Видимо, здесь будут у нас храниться всякие вещи. Где здесь? Где здесь наверняка? Все. Сюда поставим это и деревянный стол сюда. И сюда деревянный стул. Все. Ну, довольно-таки все получилось, то, что хотел проверка ведущий мордер. А, нет источника света, но сейчас мы сделаем его. У меня факелов достаточно много. Конечно, я сделаю весь свет, хотя бы для торговца. Это подходящий размер. Все. Я говорил, мы все сделали, что хотели. В следующей части я сделаю все, чтобы появился торговец. Найду немножко другов, постараюсь найти, по крайней мере. И на другов говорит. Подпишитесь на канал, пожалуйста, ставьте лайки по данному видео. А с вами был я, Фастик и несколько зомби демонические классы и Кол. Всем удачи, всем пока. Ха-ха-ха.